Обзор винтов. Изготовил винты для себя. Сделал вот такие 3 штуки под шестигранник. То есть винты 9-дюймовые. Вот разработал такую модель, которая мне понравилась. Такого плана. Двигатель 22-30 лошадей. Вот это заготовка для винта, то есть она еще не обточена. То есть чем хороши сварные винты, можно их менять, у них скорость за счет кромки, которую протачивать. Вот здесь я черным нарисовал, то есть можно протачивать эту кромку, увеличить угол, можно с этой стороны кромку протачивать, уменьшать угол, можно с двух сторон. То есть примерно скорость будет разница в 5 км в час. Ну, как бы конструкция вот таких винтов. То есть 8-9 дюймов. И сделал винт стальной, сталь 3, покрасил его под резьбу М18. Ну, как бы такой бюджетный вариант, дешевый. Ну, аналог, допустим, алюминиевому винту. Но он, конечно, будет прочнее, потому что алюминиевый винт не годится ездить по грязи, по траве, по камышам. Он предназначен только для воды. Остальное все-таки будет покрепче. Ну, как бы вот это 9-дюймовые винты. Ну, и как бы будут еще 8-дюймовые. Тоже остальные. Бюджетный вариант. Вот такие. Для себя вот сделал 3 штуки на лето. Думаю, хватит.